прилетела муха к человеку и говорит. З -з -з «Ты хозяин над всеми зверями, ты все можешь сделать. Сделай мне хвост». «А зачем тебе хвост?» — говорит человек. «А затем мне хвост?» — говорит муха. «Зачем он у всех зверей для красоты?» Я таких зверей не знаю, у которых хвост для красоты. А ты без хвоста хорошо живешь. Рассердилась муха, и давай человеку надоедать. То на сладкое блюдо сядет, то на нос ему перелетит, то у одного уха жужжит, то у другого. Надоело, сил нет. Человек ей и говорит. Ну ладно, летит и муха в лес, на реку, в поле, если найдешь там зверя, птицу или гада, у которого хвост для красоты только привешен, можешь его хвост себе взять. Я разрешаю. Обрадовалась муха и вылетела в окошко. Летит она садом и видит, по листу слезняк ползет. Подлетела муха к слезняку и кричит. — Отдай мне свой хвост, слезняк, он у тебя для красоты. Что ты, что ты? говорит слезняк. У меня и хвоста-то нету. Это ведь брюхо мое. Я его сжимаю, да разжимаю. Только так и ползаю. Я брюханок. Муха, видит, ошиблась и полетела дальше. Прилетела к речке, а в речке рыба и рак, оба с хвостами. Муха к рыбе. <звук> Отдай мне свой хвост. Он у тебя для красоты. Совсем не для красоты, отвечает рыба. Хвост у меня, руль. Видишь, надо мне направо повернуть. Я хвост вправо поворачиваю. Надо налево. Я влево хвост кладу. Не могу я тебе свой хвост отдать. Муха к раку. Отдай мне твой хвост, рак!» «Не могу отдать», — отвечает рак. «Ножки у меня слабые, тонкие, я ими грести не могу, а хвост у меня широкий и сильный. Я как шлепну хвостом по воде, так меня и подбросит. Шлеп, шлеп, и плыву, куда мне надо. Хвост у меня вместо весла. Полетела муха дальше. Прилетела в лес, видит, на суку дятел сидит. Муха к нему. «З -з -з -з. Отдай мне твой хвост, дятел. Он у тебя для красоты только. Вот чудачка, говорит дятел. А как же я деревья-то долбить буду, еду себе искать, гнезда для детей устраивать? А ты носом, говорит муха. Носом-то носом, отвечает дятел, да ведь и без хвоста не обойдешься. Вот, гляди, как я долблю. Уперся дятел крепким, жестким своим хвостом в кору, размахнулся всем телом, да как стукнет носом по суку, только щепки полетели. Муха видит, верно, на хвост дятел садится, когда долбит. Нельзя ему без хвоста. Хвост ему подпоркой служит. Полетела дальше. Видит оленуха в кустах со своими оленятами. И у оленухи хвостик. Маленький, пушистый, беленький хвостик. Муха как зажужжит. Z. Отдай мне твой хвостик, оленуха. Оленуха испугалась. Что ты, что ты, говорит, если я отдам тебе свой хвостик, так мои оленятки пропадут. Оленятам-то зачем твой хвост? удивилась муха. А как же, говорит оленуха, вот погонится за нами волк, я в лес кинусь прятаться и оленятки за мной, только им меня не видно между деревьями, а я им белым хвостиком машу, как платочком. «Сюда бегите, сюда!» Они видят, беленькое впереди мелькает, бегут за мной. Так все и убежим от волка. Нечего делать, полетела муха дальше. Полетела дальше и увидала лисицу. Эх, и хвост у лисицы, пышный да рыжий, красивый, красивый. Ну, думает муха, уже этот-то хвост мой будет. Подлетела к лисице, кричит. «З, -з, -з, з отдай хвост! — Что ты, муха? — отвечает лисица. — Да без хвоста я пропаду. Погонятся за мной собаки, живы меня без хвоста и поймают. А хвостом я их обману. з, -з, -з как же ты? — спрашивает муха. — Обманешь их хвостом. А как станут меня собаки настигать? Я хвостом и вверть... Верть туда-сюда, хвост вправо, сама влево. Собаки увидят, что хвост мой вправо метнулся, и кинутся вправо. Да пока разберут, что ошиблись, я уж далеко. Видит муха, у всех зверей хвост для дела. Нет лишних хвостов ни в лесу, ни в реке. Нечего делать, полетела муха домой, сама думает. Пристану к человеку, буду ему надоедать, пока он мне хвост не сделает. Человек сидел у окошка, смотрел на двор. Муха ему на нос села. Человек бац себя по носу, а муха уже ему на лоб пересела. Человек бац по лбу, а муха уже опять на носу. «Отстань от меня, муха!» – взмолился человек. «Не отстану!» — жужжит муха. «Зачем надо мной посмеялся? Свободных хвостов искать послал. Я у всех зверей спрашивала, у всех зверей хвост для дела». Человек видит, не отвязаться ему от мухи. Вон какая надоедная. Подумал и говорит. «Муха, муха, а вон корова на дворе. Спроси у нее, зачем ей хвост?» Ну ладно, говорит муха, спрошу еще у коровы, а если и корова не отдаст мне хвоста, живу тебя, человек, со свету. Вылетела муха в окошко, села корове на спину и давай жужжать, вы спрашивать. Корова, корова, зачем тебе хвост? Корова, корова, зачем тебе хвост? Корова молчала-молчала, а потом как хлестнет себя хвостом по спине и пришлепнула муху. Упала муха на землю, дух вон и ножки кверху. А человек и говорит из окошка, так тебе, муха, и надо, не приставай к людям, не приставай к зверям, надоеда.